Привет, с вами канал Игра на вам Перегляду его хватаете, если вам больше не нужен Вот так можете его это... Сворачивайте ему шею Может, да, его... Так, Шею ши не надо сворачивать да. Можете его просто это, Отпустить, або заковать в наручники Это самое эффективное Ещё наручники Требуется с собой, да Надо взять наручники Так у вас є наручники, то отпускают. Капоны не трогай, не гори научники николи. що блон, что раз, коли ти и брав. Так, так. мы можемо ага. відпустити просто, так полежать. як? Фаню лежати на колі. Так. От зрозуміло, да? Сразу, ивин, він сразу беззащитный, вам нічого не... А ну поддать. Угу. Ага. О, ага. все. Так вот. И он сразу без защиты вам ничего делать не будет. Вот тебе так... лук. Хоть не Да. Вот так уяв. А вы когда Я сейчас буду парень, ты меня понял? Нет. Если ты сейчас будешь рыбать, я тебе курва яйцами не дрижу. Клятый ли дома? Ты меня сейчас разумеешь, что ты мне будешь сказывать? Все, что да, я тебя запытаю? А да. будешь рыбать, я тебе... Ч ⁇ ты еноче чии яйца? Ты меня сейчас разумеешь? Да. Все, вот так, вот так пробуем. Ой. Ой. Только не прориста, э, случайно, потому что ножи здоровы. Ну да. Ну як а погоди, как Вот так сзади его, е эффективно, е эффективно, эффективно его хватаешь сзади, Ой. о, и прогожешь. А чтоб а отпустить, так падаешь. Так два раза приседаешь из как и отпусти. А, ну я хочу еще дальше попробовать. Че, ну, по давай сюда рощи, бьем, блин, да, без языка вырежу. Понял ты? Тварь, блин. Тварь же не рощи меня. Тики отпусти, тики отпусти, пожалуйста. Итак, можем вырваться. Я тоже беру нож, я могу ему дать отпор. Поняли? Если он долго базарить, От, у явно тут схватим мене, схватимо. Тише, тише, будь, Опа, снахар. И вот, если він долго вас допрашивает, если вас схватили, вы тільки, так, бам! отбиваетесь от від него. И тоді достаете нож. Опа! И достаете нож. И уже можете с ним бам... на, на равных рамсить. Поняли? Є... Ну тобто, давайте говорити краще в такой ситуации не дуже долго. Ну не дуже долго. Давайте, дикар есть. Винь, Допустим, я его схватил, и он мне больше не нужен. Это не то. Сейчас, трену. Это я перну по нарожку, не переживай. Вот я схватил, и он мне больше не нужен. Раз! Бачите, он может уже расколоться. Он может расколоться. Ему уже плохо. Я уже что мне О, Видите? И он уже будет вам дальше рассказывать, что он там скрывает. А потом только раз. И он вам еще больше расскажет, всякого интересного. Поняли? Я думаю, еще на этот момент он будет не будет не, мертвым. Не-не-не, будет живой еще. Вот так вот, Вот так. Раз. Раз. Ты, поняли, ты, мужики? Ты по поняли, мужики, как и надо? И будет ага. Буду раскалываться. У него на весь бок уже. На! и все. Давай. Nice. Все, теперь э, дай ему понюхать. Так, теперь дальше, шоу вот такая ситуация, что ножа нет, ну нет ножа и надо э, справляться в рукопашку, тут уже вступает в дело стандартная махач, сельский. Так, а ну Мичел, давай, угу. готовься. Сейчас будем так, с тобой щас. махать. сейчас, ага, готов. Так, дивись. Вот сначала эффективно бьем покочка по обличью. Опа, эффективно, поняли, эффективно, пьем. А когда он бьет вас, реактивно захищаемся. А теперь залез на ба. Еще раз. Оп, я ре ре реактивно блокирую. Еще раз. Бач, и uh -huh. он ничего не может сделать. Еще раз. Давай. Еще раз. А можно сразу ему накламучить в ответ. Можна тепер дивіться, якщо ви розумієте, що ви проігруєте бой, можна в крышу на нього набег. І почати лупашити. лупашить. Все, готовенький голубчик. Поняли? Ага. Придушили покитька і по все Можете потом добить зверху, якщо надо. Ой, ви... Це вже разошло. О-о-о, так, да? Во так? Вот так. Не, не, не надо, какого! Не надо. куда же ты ему яйца отстреливаешь? А куда, вы поняли? Ваш... Не... и мы его... его раз и придушили и все соединились ага. так теперь пробуй на мне дави сейчас нас тобой будет спорить давай мне мені... давай тебе не дам давай да? давай а это лупа на меня еще раз давай давай попробуй провести оху куда ты ой, ой, ой. То... Это, это было близко чуть каплю ко мне на он сегвин моя был. Ой, это ты схавай сброю. Чисто рукопашка. рукопашку О! Нормально выпадал. За удар удары был лишний. Да. Бил. У меня что-то было Да, я помню. Так, кто у нас здоровенький есть? Ну я. Капон. А ты паренгуешься с этим зоном? Зоном? Каким зоном? С -зоном. зоном. Да. Э, Пометай. Вы можете реактивно блокировать и эффективно ударить, или можете схватить Чека... крысу. Чекай. Э, схватить в крысу. Ну память? да, почекайте, я воду попью. Давай. Пометай. Резко блокирую. Эффективно бьешь и ефективно хватаєш. Давай. Капон, то бить те саме, только не так, е старайся. Джон, хлобучего. Борьба, борьба, тут надо, тут надо його пересилить. Хорош, не Не створень. Не ж не жодній. Дыхачку держи, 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 дехачку. Ой-ой! Ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! ой он проигрывает! И достал нож! Чекай-ой! Чекай-ой-ой! Так, стоим! Так, давайте дальше, мужик! Капон, хорошо кресешь, молодец! Джон, адаптируйся! Адаптируйся, он креса, помни он клятый бесчестный. без чести! О, чести его, бок! Ой-ой-ой! Ой, мужики, вы так. Ой. Ой, -ой, ой Ты упадай, упадай. О, есть. Ой. Куда? Мужики, я сел вот сюда по копчику, блядь. Надо, блядь! Надо, блядь. Не Сти. чуди! Всё, Успокойся! Ема, сука! Ё. Надо, блядь! Надо, блядь! Брейк, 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 брейк! Ай, блядь! Ой, Капоне, ты да. Капоне, я ж сказал, у вас парень только с зоном, что ж ты, курва, размахался? Ты не бачишь на всех баняки болят? Ты сам О, же кровь, горячий. А сейчас, а сейчас мы хорошие жды, сейчас я лагаю я тебе нахлобусь. А, а можно было цей типа, я кажу, ЭКБН силу можно использовать? Какую силу еще раз? ЛКМ силу. А, локтем, да, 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 да. ЛКОМ, локтем, да? Да, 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 да. Вообще, вообще, Вообще можно, мужики. Только дивіться, это бесчестный бой. Вот если вы вьюбуете, и это очень ба... ну, последний из Вот если вы проиграете, значит все, габела. Уже можете крысить по полной. И, и кусать его за яйца там. Ну, все, что только можете. Все средства доступные применяйте. Нема правильного способа воевать. Есть только правильный способ вьюбывать, понимаете? Да, да, блин. так, так, дивиться, мужики. О, нагадаю, якщо вам каже, мужик, от ви ситуація патова, але він вам каже, виходимо раз на раз. Я вам советую до останнього не крисі. Тому що якщо він вам в'їбе, і ви виживете після цього, вам потім буде не сладко, вам будуть різати ногти, блядь, і кидати вам этот, чол, чол, блядь, в труси, воно вам не треба. Якщо чесний бой, то пишете чесно, без хватань, там, ну, і ефективно вистачати не треба. эффективно и резко защищаемся. Все. Вот это честный бой называется. А если вы въебы, то можно и пихнуть, схватить, и застрелить. Все. Поняли, мужики? Ой. Ну, никаких а, проблем не по... Капон? О, Капон. Я, я, я вроде оглушил его случайно. Помочить Капону. Ну, вы поняли. Если, если ситуация падала, давай до зубов и всех раскидывает. Поняли, мужики? Ничего сложного. Так. Ну да, тут все понятно. Ничего сложного. Дивитесь, дальше у нас связывают. Оп, ⁇ п, блять, оружие ⁇ п, мне... ты, блять, ну твою. а цей, аделос. Адассоди стати? Оно ды в і капуй. В можна да? А дай А де його купити, мужик. Я кого-то универмагу. Я У Уходит. Я- я- я. А. А. А от так можна? А от так можна? Да можна, конечно. А і от так можна, да? Да да-да, і связываешь, головне потуже, потуже ту Тепер дивись. А а а от так можна? так А, а, а туда можно его? Вот туда, туда можно? Давай. Можешь мы кинуть на дос? Вот так надо бить. О, да. Вот так можно, да? Это а оно. Ну ты хорошо завязываешь капон, не вырваться, молодец. Ой. А да то бывает, так и что ты совершишь. Молодец, капон, молодец. Так. Ой. А ну давай, я на тебе проверю. Так. Вот, подходишь и связываешь его резко-резко, то есть, в узел на руках, в узел на руках потуже-потуже. Бо курва будет вручаться до последнего, а теперь можешь его сыграть то, что нравится. Так, дальше, давить, Дальше... Дальше у конюха, наверное. Дальше мужики объясняю, Ближний бой с оружием. Вот, я вам показал, как и капоне, как его можно застрелить. Ну, как нехуй делать, как то кажется. Но это я это лаком... лакомство почувствовал на зубах Лак э ства, понимаете? Лакомство почувствовал и застрелил. А вы его эффективно можете глухануть прикладом. Эфик... Эффектив... Эффективно, поняли О! <связь> и Я <связь> лёг... Как нехуй делать, понял? Жук дани. Дайте руку, блин. Я ему дам пушию. Так, мужики, сильно, сильно не разбушеваемся. Вы, вы суть поняли. На, э, этот, на лакомство мы его застреливаем, а эффективно мы, мы вырубаем. Все, на построение, мужики, на Все до души. Сейчас я капонов чувствую, что проведу, выйди. Капоне, ты, конечно, молодец, но ты, но ты по ёбачу получил чуть не знатно. Давай на построение. Капец. Пошли. Пошли. Жук, где ты кресло, жук? А, не, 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 по -потом, потом, потом, ну, потом. Да, там я Сейчас, буду, у вас будет спаренный, потом по, -поцай. Все, в построение, в построение, мужики. Так, на сегодня все. Завтра будем проводить тренировальный спарринг, потому что сегодня что-то у нас сил уже нет. Uh -huh. э, все, кому надо там в лазарет, не в лазарет, а я пишу в по его. Все, мужики, на чем окончено. Всем спокойной это, службы. До свидания. Uh -huh.